Всем привет. Всем привет. Смотрите, у меня снег Смотрите, Советского Союза. что мы делаем на даче. Палим костер, лысина сухойство. Палим мусор, да. Пришли на дачу спалить мусор. Такая хорошая погода у нас, да, Мося? Смотрите, какая собачка советская. Ну, такая у нас советская собачка есть. Хорошая погода. Сейчас заварим чайка. На И улице будем на природе пить чаек, будет палить мусор. солнце. Заниматься, короче, делами.